Наш очікуваний гість, людина, яка збурила цього тижня всю країну відвертою заявою про корупцію в найвищих ешелонах української влади Айвараз Абрамавичус, ще міністр економіки, оскільки на вашу відставку ще має затвердити парламент. Вітаю вас! вечора. цікаво знати деталі. Ви розказували, що останньою краплею цього всього скандалу став чоловік, який прийшов до вас, сказав, що буде вашим заступником, що кандидатура вже погоджена на горі. А потім позвонили з адміністрації президента із рекомендацією взяти цю людину. Кто пришел? Можете за рассказать И кто звонил? Смотрите, как я уже сказал, на протяжении последнего года мы очень серьезно занимались реформой государственных предприятий. И поэтому эта тема, на самом деле, с давлением по назначениям была во всех министерствах. Но кульминация этого всего стала то, что я как координатор всей этой реформы, в итоге из-за хорошей репутации министерства, по просьбе Европейского банка реконструкции и развития, взяли, как говорится, Под свой контроль э, Нафтогаз вместо міністерства енергетики, щоб зробити там реальну реформу, і тогда вот началі зводити дійство та пане історія з Нафтогазом а, уже да, відома. Да, У вас да. є можливість зараз називати нові прізвища, оскільки досі публічно ви назвали а, прізвища тільки однієї близької до президента людини Ігоря Кононенка. Але ж ви вже почали говорити чи можна чекати нових викриттів? Кто до вас приходит, кто хотел стать вашим заступником и кто звонит из администрации? Нет, как я уже сказал, там приходил господин Пасечник, то есть его охрана принесла на приемные документы, хотя я ему сказал, что я не собираюсь никаких кадровых назначений делать до того, как будет ясно, в каком составе дальше двигается кабинет министров. Но он дал мне понять э, смс где скриншоты сохранены, э, что его кандидатура где-то схвалено наверху, я сказал конкретно, кто его взял в свою команду, как он говорит, он сказал Игорь Каноненко. И после этого мне позвонили, сказали, что обязательно в среду нужно вносить эту кандидатуру. И в итоге я попросил меня освободить от этой должности. И в итоге я принял вот такое решение. А кто позвонил? Можете назвать? Это из администрации президента позвонили. Знакомая вам людина? Да. Прежде чем? Ну, я би не хотіла її називати зараз. Добре, в понеділок ви збираєтеся передати документи із доказами зловживання в антикорупційне бюро. Натомість юристи зараз говорять, що покарати за політичне лобіювання в Україні практично неможливо. Що це за документи? І чи реально за це посадити у в'язницю? Смотрите, политическое лоббирование может быть здесь и как-то принято и так дальше, но что нам было обещано первоначально, когда мы стали министрами с другими технократами? Везде, в медиа, очень сильно была тема, как говорится, продвинутая, что министры сами назначают себе замок. Исходя из этого, мы на протяжении года. В принципе, назначали себе своих замов. И в итоге вот вылилось в такое. Но когда тебе говорят, что Игорь Кононенко хочет иметь у себя своего зама, и ты смотришь просто в интернете, какое количество есть негативных статей за последнее время, то ты понимаешь, что то, что э, это самое, от такого человека просится кто-то на работу, то есть ничего общего с твоими ценностями, с твоими видением, какие люди должны в министерстве работать, это не имеет. Поэтому а я считаю, что... А его засадить в тюрьму за, вот такие, за такие лобби? Смотрите, я не знаю, можно ли в тюрьму или нет, но, как я уже сказал, есть достаточно, вот здесь 27 очень серьезных журналистских расследований по поводу Каноненко и по поводу Мартыненко кстати. Поэтому я считаю, что материала собрано очень много, где показывают, что все-таки у нас серые кардиналы руководят государственными компаниями, руководят государственными потоками в госкомпаниях, и обязательно это нужно расследовать. Это будет очень серьезный тест нашему новому антикоррупционному бюро. Так. Були повідомлення в пресі, що в новому переформатованому уряді його вже давно збираються переформатувати. А насправді вам не світило крісло міністра економіки, і що оці ваші нинішні викриття це насправді крок на випередження. Збираєтеся починати політичну кар'єру? скажем, с Михаилом Саакашвили, например, если он вам запропонует, говорят, вы с ним встречались? Смотрите, я встречался много с кем, и с послами встречался, и с бизнес-обществом встречался и так далее. От Михаила Саакашвили никаких предложений не поступало. Михаил Саакашвили был мною назначен как руководитель Совета по реформе госпредприятий еще до назначения губернатора Одесской области. Туда входят некоторые представители международных инвестиционных фондов, глава Варшавской биржи, другие руководители международных компаний. То есть наша Совместная деятельность по государственным компаниям может длиться много месяцев и так дальше. Политикой собираться заниматься я не буду. Я не политик. Я пришел как технократ-министр прямо из частного бизнеса. И я хотел, конечно, многое сделать. Мы только на полпути. Поэтому считаю, что вот этот холодный некий душ все-таки даст возможность уже следующему правительству, более технократическому, сделать то, что начато и еще недоделанное. Дивіться, стурбование сейчас иноземное, после стурбованной МВФ. Как вы гадаете, будут все-таки экономические санкции сбоку наших донорев, если вы не повернетеся в уряд? Смотрите, это точно не зависит просто от меня, потому что системная проблема не очень глубокие. Это не то, что Абрамович что-то сказал или что-то не сказал. Это же скопило за последнее все это время. Многие об этом говорят и думают. А я просто это более в каком-то ярком формате это все выразился, но с этим нужно обязательно бороться. Поэтому я всегда говорил, что мы находимся или в двух шагах от прорыва, или в двух шагах от провала. И эти два шага будут очень определяющие, в которое направление мы их сделаем вот буквально в следующие две недели. Я считаю, что только технократическое правительство способно нас совсем поднять на другой уровень. А так будем топтаться черепащими ножками на одном месте, и будет уже не только замороженный конфликт там, военный на Донбассе, будет просто замороженный э, экономический, реформаторский какой-то ситуация во всей Украине. А, до да про эту вашу яскравую фразу. Вы уже сейчас видите реакцию на ваш выступ на ваше выкрытие э, политики влады, судя же этой реакции. Мы куда ближе рухаемся? До, прорыва, я, я, до я всегда был, есть и буду оптимистом. Потому что ну, выход всегда есть. Другие страны проходили через такой трудный период становления э, также. Сейчас у нас э, очень открытое общество и очень уже прозрачные механизмы созданы как раз для выявления вот такого рода нарушений. Поэтому нет ни одной страны в мире, которая настолько открыта, но настолько до сих пор остается коррумпированной. Поэтому здесь, конечно, мы в итоге поборем коррупцию, а не коррупция поборет нас, поэтому будем двигаться вперед. Но нужно обязательно в ближайшие две недели принять очень несколько важных и жестких решений. Считаю, что некоторые из окружения премьера президента не должны участвовать в политике, потому что они и ухудшают и имидж страны, и имиджи президента, и, и, и премьера. И мы могли бы, конечно, двигаться намного быстрее вперед, если бы такого вот лоббирования и серого кардинальства больше не было в украинской Смотрите, политике. Приятно вас слово «мы». Вы залишаетесь в Украине, не повертаетесь в Литву? Смотрите, в Литве я не живу 17 лет. Сейчас мне 40 лет. Я 23 года не живу в Литве. Хотя я гражданин Литвы в том числе. Я здесь живу уже 7 лет. То есть я не приехал откуда-то, когда мне предложили эту должность. Я здесь уже живу 7 лет, все три мои дети родились здесь, моя супруга здесь родилась. У нас здесь ну, а комфортные условия вы, и так далее. вы в уряд. Смотрите, на данном этапе создается некий список требований к парламенту, к администрации президента и к правительству, исходя из которого можно будет видеть, есть ли серьезный такой серьезное желание все таки сильно двинуться вперед список состоит в том что в принципе нужно технократам чтобы спокойно работать на благо страны в правительстве я считаю что там еще очень много нужно доделать и имплементация остается такая под вопросительным знаком Ну, хорошо, что такая дискуссия уже происходит, и нужно її как можно быстрее заканчивать и начинать имплементировать. Дякую, дякую, пане Айворас. Дякую за вашу позицію і за те, що ви прийшли сьогодні дякую. до нас. Пасібі Айваразбормаючус, герой найгучнішого скандалу тижня, був нашим гостем сьогодні.